ночь перед соревнованиями я очень плохо спал. Я, честно сказать, нервничал и переживал за предстоящий день. Я переживал за климатические условия. Я просто переживал за то, что я не справлюсь и где-нибудь потеряюсь. Думал, да зачем мне, Господи, все это нужно? Дома тепло, комфортно, уютно. Нет, опять нужно выйти из точки комфорта и куда-то рвать, достигать. Мы приехали минут за 30 до начала соревнований. Я успел зарегистрироваться. Регистрировала меня уже знакомая мне Алина, это коллега Фарида. Дали небольшой бланк, где я заполнил свои данные, указал себя в категории лыжников. Мне дали манишку с номером 106. Цифра 6 для меня с детства является счастливым числом. И вот именно в тот момент я понял, что все, у меня все получится, вот он успех. Погода в день соревнований, мне показалось, была отличная. Я помню, вышел из машины, подул ветер, я так прикинул, что ветер как раз под мой размер кайта. Но я ощутил, что было очень холодно. Организаторы все предусмотрели. Была поставлена такая мобильная юрта с печкой на дровах, в которой было очень уютно и комфортно. Но также был горячий вкусный чай и национальный суп из оленины, которыми можно было согреть не только душу, но и тело. И вот официальное открытие фестиваля. Организаторы поприветствовали всех участников, рассказали про правила соревнований, рассказали регламент, тайминг. Очень порадовало, что приехала министр спорта Мурманской области и также дала напутственные слова всем участникам. Потом была некая перекличка участников по всем регионам, и, как оказалось, я был единственным представителем Свердловской области, что однозначно грело душу и дало какие-то силы для участия. И после этого все участники разошлись готовиться к старту, раскладывать оборудование, разматывать стропы, раскладывать кайты. Я выбрал место сборки своего кайта на небольшой возвышенности, откуда открывался потрясающий вид на старт. И на старт уже начали выходить потихоньку участники, концентрироваться в одном месте. И вот там 1, 2, 10, 20 начали появляться, и тундра начала раскрашиваться в разные цвета кайтов. Зрелище, конечно, потрясающее. Так как я новичок в массовых заездах, я, честно говоря, не очень разобрался в правилах старта, но для себя я точно уяснил, что после 3-го свистка нужно рвать вперед и только вперед. По условиям соревнований нужно было пройти 2 круга по 15 километров. Каждый круг состоял из 4 этапов. Первый этап, наверное, для меня самый сложный оказался. Это нужно было от точки старта до первой контрольной точки пройти полностью против ветра, наверное, километров 5-6. А второй этап такой самый затяжной был, и у меня устала очень поясница. Километров, наверное, тоже 6. В одном положении, не меняя курса, нужно было пройти от 2 до 3 точки. Я помню, уже хотелось опустить кайт, остановиться и передохнуть. После 3-го этапа необходимо было забраться на большие сопки. На этом этапе я, честно, чуть не свалился с одной из сопки, но у меня туда провалился кайт. Я потерял там, наверное, минут 10. На 4-м этапе мне предстояло спуститься с этих гор вниз. Я думаю, что это был самый экстремальный, самый быстрый спуск в моей жизни. Я развил скорость до 70 км в час. Лыжи несутся вниз. Ветер тащит кайт с максимальной скоростью. И я вижу, что это завершение 1-го круга. Я добрался до него и догоняю лидеров.
И снова начался первый этап, где предстоит забраться на ветер, то есть пойти после ветра. Но получив опыт, я уже не стал закладывать так много галсов. Преодолев второй этап второго круга, я вышел на прямую дистанцию, и здесь заканчивается ветер. Это была такая досада, мой кайт упал, и я понимаю, что я не могу его поднять, мне не хватает длины строп, мне не хватает парусности. И вот я стою в гордом одиночестве посередине второго этапа, обогнав многих. Я понимаю, что я оторвался там на 5-6 минут, и я стою, и это, понимаю, конец. Я приехал. И тут как раз сыграли роль и профессионализм других участников. Те ребята, которые выбрали для себя большие парафойлы, длинные стропы, более 30 или даже 40 метров, они плавненько, медленно, но верно проходили мимо меня. Мне оставалось только дышать им и смотреть им в спину. Я был не одинок, несколько участников также останавливались возле меня. У нас уже завязывалась беседа. Но некоторые участники решили на этом этапе пойти пешком до конца этапа, зная, что там они смогут поднять кайты и продолжить выступление. Но у меня, к сожалению, не было на это времени. У меня через несколько часов уже был самолет домой. Я понимал, что если я продолжу соревнования, я опоздаю. Принял решение, что нужно сходить с дистанции. Действительно было поначалу такое, поучаствую для души, испытаю себя, то есть как у меня не было цели соревноваться. Но после первого круга, когда вот я вышел вот на этот первый этап второго круга, я понял, что я там техникой где-то, да, оборудованием кого-то начал обгонять, у меня там появился вот этот задор соревновательный, что вау, я как бы, неплох. Конечно же, мне удалось познакомиться с единомышленниками, с кайтерами со многих регионов. Такой концентрации кайтеров я еще никогда не встречал в своей жизни. Я очень люблю кататься и от этого получаю нереально большое удовольствие. Если залезть вот на эту гору и посмотреть вдаль, вот все ответы там и будут. Я не могу себе представить свою жизнь или свое существование без этого паруса. Один раз попробуешь, покатаешься и больше ничего не надо. Эти эмоции, эти улыбки, этот дзен нас всех объединяет. Участие в фестивале дало мне много мыслей для размышлений. Не только, я думаю, мыслей, но и каких-то конкретных шагов и действий. В первую очередь я бы хотел освоить парафойл, потому что, попробовав эту машину, это действительно как локомотив, который тянет тебя вперед и только вперед, иное оборудование, которое пригодится как раз на марафонских дистанциях, на марафонских дисциплинах. Обязательно буду принимать участие в соревнованиях местного уровня, в Екатеринбурге или в соседних регионах, потому что просто катаясь наедине с собой или там с нашими ребятами, мало прогрессируешь. Еще я бы хотел устроить подобные соревнования здесь, на локальном уровне. Я думаю, что это отличный опыт для дальнейшего развития этого спорта у меня в регионе. Ну и, конечно, это мое детище, спортивный клуб «Люди и ветер», который я бы хотел развить до уровня парусной школы для детей, для подростков, просто для тех, кому интересно освоить этот спорт. И такие люди из Мурманской области, как Фарид, дали мне понять, что это можно сделать у меня дома в Среднеуральске. У нас есть мечты, у нас есть ветер, и у нас обязательно все получится.